Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час Парад. Усього за декілька годин уся країна святкуватиме новий рік. Тож сьогодні до вашої уваги прогноз на новий 2015. Яким він буде сьогодні і з'ясуємо. А у другій частині, як завжди, майстер-клас. Тож ми починаємо. Багато всього цікавого попереду не пропустіть. В нашій студії астролог Марина Артемова. Доброго дня, Марина. Добрий день! 2014 був досить складним роком, зокрема для нашої країни. Тож напередодні нового року хотілося б з'ясувати, яким буде цей новий 2015-й. Ви знаєте, 2015-й буде дуже цікавий, насичений рік. ми робили прогнози з нашими колегами, особливо, скажем так, прискиплива на 2015 год. И, конечно, да, есть моменты, как бы очень сложные. Сейсмические проблемы будут, и это будет не именно даже вот у нас на Украине, а вот по всему миру. Но нас это коснется в том плане, что будет увеличение численности людей из-за беженцев. И наши люди, обладая широкой душой, не останутся равнодушными, ну, будут принимать. И вот эти вот циклические моменты, как как бы они уже в истории были, и сейчас как раз вот тот момент, когда они тенденция будет к тому, чтобы они будут повторяться. Проте все ж таки 2015 це рік вівці, а так. вівця не така норовлива тварина, як кінь, який був господарем 2014 -го року. Чи впевнена да. це? Год овці, от по китайському повір'ю, є така легенда, що овця вона, овечка, живе на небі, вона грає, різвиться, іноді спускається, к людям, посилає благодатний дощ. коли вона розірвається, вона може посилати людям гром і молнію. То есть не так уж она и безобидна, как кажется на первый взгляд. Поэтому исходя из этого, можно предположить, что будут и трудности в этом году. Но с другой стороны, год овцы символизирует развитие интуиции, чувственности. То есть в этом году будет очень большая тенденция людей к развитию духовности. Менталитет людей будет очень сильно меняться от материального мышления в сторону духовного. Люди будут очень интересоваться различными практиками, духовными направлениями, но не только духовными, а просто даже вот интеллектуальными направлениями. Вот сейчас мы опять же делали прогноз на 2015 год и увидели, что очень большая тенденция развития будет такая отрасль, как физика будет большой научный прогресс в области физики. Ну, по крайней мере, мы видим эту тенденцию. Будет очень серьезное открытие, будет объединение ученых, то есть будет большой взрыв. И из этого мы можем предположить развитие научно-технического прогресса в дальнейшем. Вторая наука которая тоже должна лидировать в 2015 году, это наука психология. Здесь тоже будут очень большие открытия, новинки. Более того, мы увидели тенденцию, что наука физика и психология каким-то образом будут связаны. То есть как-то они будут приплетаться. И люди будут очень иметь большой интерес к этим наукам. Поэтому в этом году можно отметить рост ну, будет рост да, людей, которые захотят изучать психологию. Возможно, будут открываться какие-то школы новой психологии, что не исключено. Будут какие-то, возможно, конференции, съезды по физике, какие-то, может быть, доклады мы увидим новые. То есть к этому есть очень большие показатели. И, в принципе, это не может не радовать, потому что, э, учитывая да, наше положение, то для нас это абсолютно позитивный фактор, если будут внедряться какие-то новые технологии, альтернативные виды энергии, которые позволят нам заменить то, что сейчас у нас есть. Э, и мы предполагаем, что будет развитие очень сильно все-таки людей в сторону духовности в каком плане. То есть вот сейчас общаемся с людьми, и если раньше вот люди приходили и спрашивали, вот что меня там ждет, какие-то мои желания, там деньги, то сейчас люди приходят, и у них желание у всех душевного спокойствия, то есть они переживают за близких, то есть люди сменили вектор своих желаний с материальных на духовных. И это тоже как бы не остается незамеченным для всего общества. То есть меняется культура народа очень сильно в этом году. Очень большой рост духовно-нравственности можно отметить. И еще такой вот показатель мы выявили из наших исследований, что в 2015 году возможно глобальное объединение народной инициативы. То есть возможно создание некого общества, которое инициирует сам народ, которое будет масштабно расти, объединяться, возможно оно вырастет уже в дальнейшем в какую-то большую инициативу. И это общество, оно очень много сделает изменений в нашей жизни. В это общество мы предполагаем, что будут входить люди науки, культуры, люди творчества, люди, которые обладают нетрадиционными взглядами на жизнь, реформаторы. Вот эти тенденции, они очень сильно проявлены вот в 2015 году, а в дальнейшем, скорее всего, они уже будут развиваться более проявленно, то есть мы уже будем наблюдать какие-то результаты. Это тобто формування нового покоління людей. Які, розумію, абсолютно так? верно, так. Да. То есть абсолютно новый тип мишлення, возрождение культурно-нравственных ценностей, такие понятия, вот, честь, совесть, какая-то иніциатива во благо людей. Вот даже сейчас отмечаются вот, люди бизнеса, ну, может быть, конечно, не все, но очень многие, с которыми мы сталкиваемся, да, они хотят не только делать бизнес и зарабатывать для себя деньги, Есть желание что-то делать для общества, что-то строить, какие-то программы социальные, как-то помогать друг другу. То есть это не может не радовать, потому что бизнесмены, они очень много могут сделать для простого народа. Не политики, а именно наши обыкновенные люди бизнеса, руководители которые умеют возможность зарабатывать, но при этом не только себе в карман. Если мы посмотрим даже вот историю нашего Днепропетровска, у нас такой был Александр Поль, и он в свое время в середине 19 века из Екатеринослава сделал промышленный большой город. Ведь раньше у нас был, ну, скажем так, городок маленький с маленьким населением и абсолютно, ну, скажем, бесперспективный. И один человек, человек науки, человек идеи смог найти железную руду, открыл все вот эти вот заводы металлургические, проложил железную дорогу, был инициатором строительства первого моста у нас в Днепропетровске. Он нашел инвесторов за границей и благодаря этому человеку очень много сделал. И школы развивались, и наш горный институт. Так вот, мы отследили эти исторические моменты с точки зрения астрологии и видим, что в этом году они опять повторяются. То есть мы предполагаем, что будут тоже люди из сферы бизнеса, науки, которые тоже тоже сделают великий вклад в наш город, ну и я думаю, не тільки в наш город, а й в общем-то в Украину. Чи чекає на Україну якесь процвітаюче майбутнє, можливо, починаючи з цього року? Бо дуже складним був 14-й рік саме Это, да. для України. Що буде в 15-му? Ми предполагаємо, що вот ось ця кризисна ситуація, вона зіграє на пользу. В якому плані? Тобто вона підтолкнує людей к инициативе, то есть э, подтолкнуть людей к тому, что надо задуматься о том, что жить э, надо не только для себя, но и для страны, для людей. Поэтому в данном случае мы видим даже плюс в этой ситуации, потому что будет развитие страны, но развитие именно совсем ну, как с другой стороны, то есть через науку, через внедрение новейших технологий, через взаимопомощь, через рост духовно-нравственной стороны общественности. Вот эти вот моменты мы видим и отмечаем их как плюс. То есть мы можем предположить, что в будущем э, все-таки мы будем выходить именно на высокий уровень э, жизни, именно благодаря науке. И благодаря, скажем так, все-таки психологии. Почему? Потому что сейчас отмечается очень большой рост у людей кризисных состояний. Мы же все знаем, что если у человека кризис, да, он в своей жизни начинает испытывать проблемы и ни о каком счастье речи быть не может. И почему же я говорю, что рост такой науки как психология будет очень актуальным и новые какие-то методы и техники, которые позволят людям выходить из этого состояния. Люди будуть розбиратися в та в каких-то глубинних процесах через психологію, знаходити якісь проблеми, пути виходу, допомагати друг другу. І таким образом, да ми бачимо рост рост культурно-дравстві в, в в Україні і в біжаших можливо, странах. Теж. ну, в общем, на слов'янських територіях. Тож будемо сподіватися справді на розквіт нашої держави, і взагалі світових також держав. А щодо вівці, От повернемося трошечки до символа yeah. Нового року, якого вона буде кольору, тобто, як готуватися, яку овечку, можливо, придбати собі в оселю? у вигляді іграшки чи, можливо, у вигляді свічки? Вже скоро Новий рік, але вже декілька, ще декілька годин є для наших глядачів, щоб все ж таки зробити правильний вибір і придбати символ. цей Синие деревянные овцы. Поэтому будет очень благоприятный синий цвет. Если покупать статуэтки, лучше, чтобы они были деревянные. И вообще, все деревянное в этом году будет очень благоприятно. Поэтому очень хорошо дарить в подарки какие-то вещи из дерева. А лучше всего, чтобы это были вещи ручной работы. Год овцы он очень благоприятствует творческим людям ну, вообще творчеству. Поэтому хорошо дарить подарки, сделанные своими руками. Еще в этом году очень благоприятно дарить подарки, скажем так, которые помогут человеку ну, немножко интеллектуально развиться. То есть книги, может быть, какие-то сертификаты для того, чтобы человек мог пойти на какие-то развивающие курсы, посетить может быть подарить билеты в театр. То есть то, что будет человека развивать культурно-нравственно, интеллектуально, может быть, духовно. То есть вот такого рода подарки будут очень восприниматься положительно. Если говорить о том, в каком цвете хорошо встречать этот Новый год, то я бы отметила все-таки синий цвет. Синий цвет, он соответствует интуиции, каким-то глубоким вещам, а овца, она покровительствует интуиции. И хорошо все оттенки коричневого, потому что это все-таки год деревянной овцы. То есть, поэтому вот эти два цвета можно выделить в этом году. Для каких знаков зодиака будет рик найсприятливейшим? Если говорить о том, для каких знаков этот год будет благоприятный, я бы выделила знаки воды. Это рак, рыба и скорпион. Почему? Потому что эти знаки сами по себе чувственны и им будет наиболее комфортно в этом году. Также я бы отметила, очень благоприятный этот год будет для знаков близнецы для водолея, весов. Это знаки воздуха, это знаки, которые любят интеллектуально развиваться. Мы уже с вами говорили, что это год интеллектуального развития, развития науки. Поэтому для них это тоже будет очень достаточно интересный год. У них будет тенденция к познанию, к, к тому, чтобы узнавать новую информацию, может быть, какие-то научные изобретения, э, то есть какие-то творческие моменты. Вот в принципе, нельзя сказать, что для каких-то знаков будет год плохой, я бы так не сказала, он просто будет разный. Вот, допустим, для весов и для овнов этот год будет достаточно такой очень активный, динамичный. Э, им придется принимать какие-то решения, э, уж точно скучно им не будет хорошо будет, если они будут подходить очень творчески, новаторски к тому, как выходить из различных ситуаций, и, ну, скажем так, они получат очень интересный новый опыт в этом году. Для огненных знаков, для льва опять же, такие для Овна, для Стрельца, этот год очень благоприятный для творчества, для творческого развития. Может быть, какие-то кружки, поездки, расширение горизонта, очень хорошо поездки за границу, ну или какие-то эм, поездки, которые будут расширять их горизонты, э, их сознание, может быть, изучать культуры других народов. То есть это то, что будет для них благоприятно, но если говорить о сфере бизнеса, то э, какие-то контакты с иностранцами будет тоже для них благоприятно, либо же если для девушек, может быть, выйти замуж за иностранца тоже для этих знаков будет очень хорошо. Для Козерога. Этот год будет, ну, скажем, посвящен теме взаимоотношений, как личным, так и дружественным, может быть, деловым. И Козерогу очень важно будет найти какие-то новые подходы. Может быть, вот как раз психологически, может, вот как раз для Козерога будет хорошо пойти поучиться на какие-то курсы психологии, чтобы научиться выстраивать отношения по-новому. То есть, да, год будет посвящен теме взаимоотношений, но именно важно найти какие-то новые подходы для того, чтобы в будущем эти отношения приносили какие-то результаты. М -м, кого мы еще пропустили? Телец залишился, Таисия. Ага. Для Тельца этот год очень благоприятный для вот всего, что касается каких-то поделок, может быть, делать что-то своими руками, заниматься таким ремеслом каким-то, вот опять же, тоже творчество, но вот именно, чтобы это было своими руками, какой-то такой вот. Этот доход очень благоприятен для, ну, скажем так, развития себя, ну, в каких-то таких новых областях, таких, в которых еще телец ни разу себя не пробовал, то есть попробовать себя в чем-то таком новаторском. Вот. и я думаю, что еще можно для тельца отметить, что этот год будет очень благоприятен в любви. Вот. поэтому для тельца надо обратить внимание, если у кого-то нет отношений. А в целом, че будет с приятелем, рик для ты кого, кто шукает свое кохание, например, того, кто хочет заключить шлюп? Ну вот если рассудить о том, что овца все-таки покровительствует интуиции, какому-то чувственному аспекту, то это вот очень благоприятно как раз для построения отношений, но именно отношений, построенных на любви. Когда человек действительно ищет чувства, когда он хочет отдавать, когда не потребительский формат отношений, когда я хочу, чтобы этот человек только был со мной и только требует, а когда человек действительно хочет отношения для того, что у него есть что отдать, в нем есть любовь, в нем есть чувства, и он хочет разделить их с другим человеком. Вот если такой формат, да, это будет очень благоприятный год именно для построения такого типа отношений. Что-то карьеры. Чи можна будувати кар'єру у цьому році, змінювати роботу, шукати чогось кращого, чи краще почекати? рик и уже наступного 16 16-го. Ну, если сравнивать с темой все-таки взаимоотношений, то этот год все-таки больше ну, благоприятный для построения отношений, нежели, я бы сказала, каких-то карьерных планов. То есть это не значит, что абсолютно, да, это год противопоказан для этого, нет. То есть человек может выстраивать и карьеру, и менять работу, но все-таки, если говорить о символе года, овцы, то есть она больше покровительствует отношениям, семье и всем темам, связанным с домом, с домашним очагом э и все-таки с каким-то духовным развитием, э с культурно-нравственным развитием, все-таки как бы эти темы ближе к овце, то есть она будет больше покровительствовать как раз вот таким вот моментом. Вот. Поэтому если говорить о карьере, то э ставку именно на этот год, ну я бы не рекомендовала делать. Хотя если человек в своей карьере использует интуицию, то есть прислушивается к сердцу, то я думаю подсказка будет. И как раз в этом году совет такой всем предпринимателям прислушаться к своему сердцу, что оно ему подсказывает. И тогда уже работает. И тогда да, и тогда я думаю ошибок не будет, это точно. Взагалі, прогнози дуже такі втішні, дуже позитивні. Проте, Новий рік вже дуже скоро і вже кожен починає готуватися. Розкажіть нам, будь ласка, які ритуали можна зробити? чтобы втілити свои желания. Например, как правильно загадать это бажания? Знаете, вот мы сегодня с вами говорили, да, сейчас вот я замечаю тенденцию, что у людей стали кардинально меняться желания. Вот если раньше люди приходили, там хотели там машину или какие-то материальные блага, сейчас очень редко, в основном человек приходит и говорит, я хочу душевного спокойствия, как мне вот этого достичь, я хочу, чтобы у меня близкие были здоровы, я хочу, чтобы у меня было на душе какое-то умиротворение. То есть тенденция идет вот в таких желаниях. И здесь можно посоветовать, что, ну, скажем, есть такая духовная практика, очень древняя, еще Буда ее своим ученикам передавал, называется «Практика цветок лотоса». Может быть, вы слышали о ней. Практика заключается в следующем. Человек садится и концентрируется своим вниманием на солнечном сплетении. Солнечное сплетение считается местом очень особенным. Это как бы приемник нашей души. Когда мы концентрируемся на солнечном сплетении, таким образом как бы мы настраиваемся на свою душу. А душа наша это любовь, это счастье, это все самое позитивное. И тем самым мы начинаем активировать этот источник. И человек, который занимается данной практикой, даже вот минут 10, посидев в тишине, сконцентрируясь на солнечном воспитании, начинает ощущать ну, вначале прилив тепла, потом прилив какой-то радости, счастья. И выходит он из этой практики абсолютно счастливым человеком, который говорит, все, мне же ничего не надо, я счастлив. То есть он идет дальше заниматься своими делами, у него все складывается, у него начинает и по работе все получаться, и в отношениях все складываться. И в бизнесе э, все у него как-то решается благополучно. Поэтому, исходя из этого, я, наверное, посоветую всем выполнять эту практику хотя бы раз в день, хотя бы 5-10 минут, и она дает человеку возможность обрести внутренний покой, внутреннюю гармонию. Соответственно, внешние факторы, ну и все его материальные уже какие-то э, желания, они начинают решаться просто сами собой, без особых усилий. И в Новый год, я думаю, эта практика будет особенно хороша, если все люди найдут время 5-10 минут ее выполнить, для того, чтобы в Новом году, в Новый год войти с позитивным настроением, с ощущением внутреннего счастья, гармонии и позитива. Все верят у новоречные дева, и доросли, и дети. Тоже скажите нам, с астрологічної точки зору, чи справді такі дива можуть трапитися у новорічну ніч? І чи справді те бажання, яке людина загадає у 12 годин, може здійснитися? Звичайно, може. Дійствительно, этот період, да, іде зміна енергії, і в этот момент, е, myśl, она становится более материальна. А то, что мысль материальна, это уже научно доказанный факт. Так вот, если человек действительно в Новый год думает о чем то то вот эта вот его мысль, она начинает материализовываться гораздо сильнее именно в этот момент, чем если бы он об этом подумал в какой-то другой день, ну, к примеру, обычный. Поэтому, естественно, происходит активация энергии, и мысль начинает реализовываться быстрее. Поэтому эта практика, она действительно работает, и чудеса в Новый год действительно происходят, потому что всегда в периоды активных энергий происходит нечто вот волшебное, нечто необычное, и верить в это надо, и человек, если в это верит, с ним обязательно произойдет какое-то чудо, волшебство, какая-то сказка. И я считаю, что в себе надо поддерживать вот эту сказку, Сказку, вот это хорошее настроение, вот эту веру в чудеса обязательно. А если человек решила поворожить эту новоречную ночь, Чи треба це робити? Чи все ж таки зірки вже вистроїлися в певному порядку, якому повинні вистроїтися у долі цієї людини і змінити вже нічого не можна? Ні, ну чому зірки, зв'язки, ну, звісно, показують деякі тенденції, можливі вероятні. Хто реалізує ці тенденції? Самі люди. Тобто вибір чоловіка. То есть если мы все сядем, мы не будем ничего делать, то чтобы нам звезды не предсказывали, этого ничего не будет. Поэтому звезды, они всего лишь показывают то, что возможно, то, что будет благоприятно, какие-то возможности, но реализует их сам человек. Поэтому звезды звездами, а выбор остается за нами. А насчет гаданий, ну, в принципе, да, почему бы и нет, есть достаточно много интересных гаданий, которые можно провести в Новый год, и я не считаю, что это плохо допустим есть такой способ, когда берут, загадывают различные пожелания на бумажечке, заворачивают их и потом вот кладут в такой вот деревянный судочек, ну потому что у нас же год деревянный овцы, да, и вот в Новый год 12 часов каждый выбирает себе наугад какую-то какую бумажечку, какое-то пожелание, и оно, как правило, действительно исполняется в течение года, это проверено, и действительно это гадание работает, его можно провести, вот уже скоро будет Новый год, и мы все можем попробовать и проверить, насколько оно работает. Спробувати дуже легко, нічого для цього особливого не потрібно. Абсолютно, да. так. Сість, написати і спробувати. Я думаю, кожному буде приємно в 12 часов отримати собі приємне какого-то год пожелання. Ще є така традиція, що у будівлі в оселі повинен, обов'язково повинен бути символ року. Якщо у людини от сьогодні не встигли придбати вівцю, немає символа, що буде? Чи образиться символ року? Ну, вы же понимаете, символ ⁇ это всего лишь символ. Главное ⁇ то, что у человека в душе. Если человек встречает Новый год в хорошем настроении, в позитиве, дарит любовь своим близким, я думаю, что плохого с таким человеком абсолютно не может ничего произойти, даже если у него нет вот этого символа. Да? А ведь, в принципе, всегда можно сесть и этот символ нарисовать самому. И повесить его на стенку в виде картинки. Поэтому я думаю, проблемы здесь не будет. Вот. А если человек успел, конечно, приобрести символ, да, это поднимает настроение, это создает какую-то новогоднюю атмосферу, то это тоже неплохо. Но расстраиваться, если он не успел, абсолютно не стоит, я думаю. Потому что любое расстройство это негативная энергия, и в праздник абсолютно это нам не нужно. Дороже про малюнки. Иснует такая думка, що якщо людина сама намалює символ року, то він буде краще працювати для людини, бо вона вкладає свою энергетику саме в цей малюнок. Чи так це? Це правда, потому что вообще рисование это такой сакральный процесс, потому что когда человек рисует, он как бы отключается от всех своих мыслей, о каких-то проблемах, и у него открывается творческий процесс. То есть это процесс творения творец, это же Бог. А мы как бы сотворцы в этот момент. Поэтому, когда человек рисует, открываются какие-то резервы его организма, какие-то творческие силы. И, соответственно, этот рисунок, он просто становится таким как бы талисманом, энергетическим оберегом, который действительно ценен. Неважно, останется ли он у нас, либо мы его подарим какому-то другому человеку. Поэтому в этом году я всем желаю побольше творить, рисовать, творить руками, лепить и все, что только на что у вас хватит фантазии. Наші є 5 хвилин, тож наостанок поговоримо про подарунки. Ви вже сказали, що краще в цьому році, у наступному році, так дарувати людям наприклад, книжки, так, те, що сприяє розвитку людини. Да. Але все ж таки книжку по фізиці на Новий рік не всі захочуть мати. Тож які ідеї подарунки ви порадите? Ви знаєте, от дійсно книжку по фізиці, звісно, не Але Зараз дуже багато цікавих, познавательних книг. которые очень легко читаются и достаточно ориентированы на любую аудиторию. Ну вот, к примеру, есть у нас такой современный автор Анастасия Новых. У нее есть книга «АЛЛАТРА». Там вот как раз описаны действительно интересные вещи познавательные и исторические, и что-то касается немножко науки, и то, что касается знаков и символов, немножко эзотерики. То есть там абсолютно разные темы затронуты, которые, я думаю, будут интересны абсолютно любому человеку получив в подарок, например, вот такую книгу, я думаю, каждый человек с удовольствием ее прочитает. Плюс можно подарить вот различные, есть сейчас диски вот, с какими-то фильмами, например, интересными, которые человек может просмотреть, если человек не любит читать, аудиокниги есть, которые можно ехать в машине и с удовольствием прослушать. Сейчас очень большой выбор. Вот, либо человека просто дать ему подарить какой-то сертификат на какие-то курсы, где он может прийти и чему-то научиться полезному. Дуже слушна порада для всіх, хто ще не підготував подарунок. До речі, ми забули поговорити про таке важливе як магія чисел 2015 рік. Чого чекати саме від номерології? Ви знаєте, от гот получається, сім'ї число 2015, тисячі да? У нас виходить восьмерочка. Восьмерка – такое интересное число, знаете, как знак бесконечности, несет в себе очень много такого, знаете, загадочного и скрытого. То есть, поэтому этот год, он абсолютно, скажем, может, может быть непредсказуемый. То есть, когда э, может повернуться абсолютно все в такую сторону, когда э, это будет для человека абсолютно новое. Вот то, что я говорила, новые знания, новые открытия, новые технологии. И именно в этот год мы можем э, видеть именно, как будет Зараждатися научно-технічний прогрес, іменно научно-технічний прогрес. І цифра 8, вона іменно этому і соответствує. Дуже дякую за ваші поради, за такий дуже втішний прогноз. Гадаю, наші глядачі подивилися і вже радіють тому, що наступний рік буде досить вдалим у різних сферах їхнього життя. Нашим глядачам, я нагадую, що сьогодні у студії була астролог Марина Артемова з дуже гарним прогнозом. Тож. Вірте в дива І 2015 обов'язково подарує вам саме те, чого ви так прагнете. Прямо зараз для вас сюжет, де наш стиліст, перукар Анна Єнікеєва, дасть вам декілька корисних і слушних порад, як сьогодні у новорічну ніч виглядати неперевершено. І далі майстер-клас. Тож залишайтеся з нами.